Привет! Здравствуйте! Привет! Откуда сами? Сколько вам? Мы Краснодар. Краснодар город, Краснодар? Город Краснодар, да. Есть города, а вы откуда? Я из города Белгород. Воу! И что, у вас нормально то всё? Погодка как? Погодка нормальная. Погода плохая. Стреляют. А, до, до сих пор, что ли? В смысле, до сих пор. Уже год стреляют, даже больше. А по новостям не показывают, по-моему. То, что до сих пор стреляют. А, они забили на нас. Пиздец. Угу. И что, вообще все плохо или это так? Нормально? Ну, ты знаешь, вот заходили недавно бойцы э, из региона Свобода России. И предлагали провести референдум. И ты знаешь, многие стали задумываться, если Москве наплевать на нас, то может быть нам стоит приобрести независимость. Все-таки в Белгороде очень много живет украинцев. Правда, там в сельской местности так вообще больше половины. Да и в городе половина. Ну, как у вас в Краснодаре, очень много украинцев живет. Да везде много всех очень. Не так везде, не везде, не скажи. Но вот Но бе... много... Белгород, Ростов, Воронеж, Новгород много живет. Ну, я сам-то по крови украинец. У меня мама и папа родом из Украины. Это я уже здесь родился, так сказать, больше 50 лет назад. Но корни-то мои из Украины. А мы с ними войну начали. Это просто траж. А теперь еще и на, Бел... а теперь еще и на Белгород забили. В принципе, забили. Абсолютно. Дважды авиация уронила на город бомба. Сначала ФАП-500, потом ФАП-1500. Ну, печально надо конечно. Печально, конечно. Приятно. И возникает просто дикое раздражение. Ну еще много вот так вот не нравится. Люди боятся, честно тебе скажу, люди боятся. А вообще я чувствую, что да, много. Потому что я работал в военкомате долгое время, желающих не было много идти воевать с Украиной. ну потому что они сами украинцы. У меня сестра в да, Крас. Думаю, в... У меня сестра в Краснодаре живет. оленка mm. Работу идут. Ой, не, не на работу, а контракты подписывают. Ну, все за бабка, что... все за бабками. Тупо идут за бабками, да. А мне совершенно непонятно, как можно взять и пойти э, на землю, которую называют братской, убивать за бабки. Кто мы тогда? Ну, кто мы тогда? Как нас тогда назвать? Ну, я тоже этого не понимаю. Но, может, что-то есть в этом? Есть, Сказать. фашизм. В этом есть фашизм. Это называется фашизм. К этому есть весьма четкое определение, э, вполне себе сформированное э, десятилетиями. Это называется фашизм. Против украинцев или украинцы против? Украинцы на нас против. не нападали. Украинцы на нас не нападали нападать на Украину. Ну, напасть, на, напасть на страну, которую мы считаем братской, убивать народ, которого мы считаем одним с собой народом, это фашизм. Ну может быть и так, но вы думаете серьезно, что это просто так именно из-за того, что? А Потому как? Что -то а, как? Касается... а как? Нашему царю показали, помнишь, может, ты еще, наверное, молод сильно, в Советском Союзе был такой мультфильм интересный, звучала там фраза, воевода ходит перед строем рекрутов, солдат, и говорит, нашему царю показали дулю, умрем все за него. Вот. Мы сегодня, в 21 веке, видим это воочию. Но это по-другому, скорее уже трактуется. Это не умрем за него, а умрем за деньги, потому что все равно это как-то. Так за патр. него, ж, за нет. него, ребят, за него. Сейчас сейчас парни умирают ради одного сохранить его власть, чтобы парни. он не потерял власть. Но они тоже непознанно делают. Они скорее все же за деньги. Главное, типа их цель это деньги, деньги, глупость. Так э, а что, что вы думаете? Вы а шоу шоу что думаете? вы что думаете, отца? Что они да, все вот правильно, все пусть. правильно ты говоришь. Но дело в том, что э, те, кто идут умирать за деньги, умирают-то все равно за царя. Царя, да. Ну, типа, я просто, я вас понял, да. Я пытался просто... Вы все правильно говорите, просто умирают-то люди за царя. Не за Родину, не за семью свою, не за то, что э, защищают свою землю, свои города, а за царя, чтобы царь мог править дальше. И мне это страшно. И мне это страшно. Заходили к нам э, пацаны из наших легионов, э, РДК, э, Русский добровольческий корпус, и Легион Свободы России. Мне даже э, довелось по секрету, скажу вам, с ними пообщаться. Вот это действительно люди, которые вызывают уважение. Вот эти люди хотят в нашей с вами стране свободы. Это кто еще раз? РДК. РДК. Это добров... скорее... Русский добровольческий корпус. А что вы думаете по Вагнерам, когда... Вагнер это обычные наемники. Да. Классический вариант. О, ваша... Как к любому наемнику. Крайне негативно. Мы, кстати, встречали не так уж давно одного из Вагнеров. Он рассказал то, что там за что-то сел. За убийство. По потом пришел этот. Как его там зовут? Пригожин. Зам. Да, вот Пригожин пришел. Или Уткин. Пришел, Если зам, уткин. то скорее Уткин. Да, вот кажется, нет, там не Уткин, там, он сказал же, что этот пришел, типа, и руку ему даже пожал. Вот, вот, ребят, вот, вот ключевой момент, ключевой момент. Вот сейчас такая гордость прозвучала в твоей фразе, пожала руку. Это то, чего... Сейчас, я сейчас объясню. Я-то живу в Белгороде, я живу на границе с Украиной всю свою жизнь. Вот в них такого чинопочитания нет совсем. Вот от слова совсем. Никто из них не стал бы гордиться. Вот мне Зеленский пожал руку, и теперь я эту руку 50 лет мыть не буду. Да наплевать им на Зеленского и на всех остальных царей. Вот наплевать, честно. Они свободные люди. Это огромное отличие их от нас. Огромное, цивилизационное. А мы идем сделать их такими же рабами, как мы сами. И вот это меня больше всего убивает. Но я-то украинец, я это знаю. Плохо, что я язык, я плохо знаю, но я учу. Но мне кажется, все в России плывут по все. А... Так это рабство, парни, это рабство. Рабы больше всего ненавидят именно тех, кто им пытается нести свободу. Тот, кто пытается рабу, тот, кто пытается рабу нести свободу, вызывает у раба ненависть и страх, ненависть и страх, потому что раб, во-первых, боится свободы, а во-вторых, ну потому что он не знает, что с ней делать, он не умеет с ней жить, он никогда не видел ее. Я жил не... вот в этих обстоятельствах. Да, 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 вы да? правы, вы правы. Но свобода дарит огромное количество возможностей даже для раба, когда она появляется. Но за, работу, на, за нее надо бороться. Но а... если он даже не задумывался, это зона комфорта. Я понимаю, я вас прекрасно понимаю. Я живу уже в такой же... Ну, Белгород от Краснодара мало чем отличается. Или вы думаете, у нас тут как-то по-другому? Нет, ни в коем случае. Меня окружает Нет, примерно такое же количество... Э, людей безвольных и безинициативных, как и в Краснодаре. Абсолютно такое же. Которым не нужна свобода, которым нужна... Моя хата с краю, как говорят в Украине, ничего не знаю. Но в Украине пословица на этом не заканчивается. Моя хата с края первым, как у них там, ворога встречают. Вот как Харьков, да, вот я-то в Белгороде, я видел, как колонны шли на Харьков, а потом я видел, что от этих колонн возвращалось. Вот у них это так выглядит. Моя хата краю первым врага встречаю. У них так. Уважаю, уважаю, правда, я их уважаю. Они боятся. я думаю, в России делали, если бы на нас кто-то У, нас в России есть люди, я их видел. Вот здесь у себя в Белгородской области я видел этих людей. Вот в Таважнянке, например, это прямо на границе с украинцами. Были, заходили подразделения наших РДК знаете, что сделала наша власть? Ударила по таважнянке Солнцепеканы по своему городу Санцепеками ну, Не знаю, это странно. Я вообще, я вот не слышал ничего об этом. Не особо прям интересно. Конечно, вы не не услышите. Конечно, кто же вам об этом расскажет. Вы шутите? Шутитесь Кто-то же мог на видео записать на интернет выложить, и об этом бы все говорили. Мне кажется. Об этом, об этом, об этом говорили. Почитайте по телеграм-каналам. Забейте Таважнянка Санцепю. Таважнянка с в телеграммах. Там даже видео есть. Ну, понятно. Давайте ну, ладно, спасибо за раз. Давайте, пока давайте. Еще. Держитесь. Вам. пока.